Это новости экономики на Якутия-24, в студии Иван Лазаренко. С 1 января повысятся акцизы на вино, что приведет к увеличению стоимости алкоголя. Теперь винный акциз будет составлять 31 рубль за 1 литр, вырастая последовательно на 1 рубль в 2021 и 2022 годах. При этом акциз на шампанское будет равняться 40 рублям в следующем году, 41 рублю в 2021 и 43 рублям в 2022. Таким образом, после внесения поправок в Налоговый кодекс России, акцизы для отечественных и зарубежных напитков уравняются. Ранее российские тихие и игристые вина облагались акцизом по крайне привлекательной льготной ставке. Кроме того, минимальные розничные цены на коньяк, водку и ликероводочные изделия также увеличатся. С января впервые с 2015 года повысится минимальная цена на этиловый спирт, произведенный из пищевого сырья. С 1 января повысятся ставки утилизационного сбора на транспортные средства и прицепы. Ожидается, что рост составит 46% для машин с объемом двигателя до литра и 145% для автомобилей с двигателем от 3,5 литров. Самый массовый сегмент в России на 1-2-литровые авто ожидает повышение утильсбора на 112,5%. При этом в отношении машин, ввозимых для личного пользования, ставки не изменятся. Кабмин считает, что благодаря повышению сбора будет компенсировано снижение таможенных пошлин на импортируемые машины. Аналитики ожидают, что это приведет к росту цен на машины в автосалонах. Однако в Минпромторге считают, что резкого подорожания не будет, так как должны работать меры господдержки. Ожидается, что с 1 января зарегистрировать новый автомобиль можно будет не только в ГАИ, но и в аккредитованных компаниях. Номера станут выдавать, исходя из региона регистрации собственника транспортного средства. Предполагалось, что машина будет ставиться на учет в автосалонах, что облегчит жизнь покупателям. Они сами смогут передавать необходимые документы в ГАИ и изготавливать номера. К тому же вступит в силу запрет езды по дорогам общего пользования без номерных знаков. В случае нарушения водителя ожидает штраф от 5000 рублей, либо лишение прав. Вступает в силу закон о постепенном отказе от бумажных трудовых книжек и переходе к электронным. Соответствующие перемены стартуют уже 1 января. Через год работодатели будут оформлять новым работникам исключительно электронные версии этого документа. Ожидается, что это сократит затраты бизнеса на работу отдела кадров в несколько раз. Пока что переход на цифру не обязателен. Россияне имеют возможность сделать это на добровольной основе. Пенсионный фонд России уже оцифровал 100% данных о трудовой деятельности граждан страны. По прогнозам, новшества коснутся порядка 60 миллионов работников. Минимальный размер оплаты труда с 1 января будет повышен до 12 130 рублей с прежних 11 280. Рост составит 850 рублей. Согласно экспертным ожиданиям, это будет способствовать обеспечению повышения зарплаты более 3 миллионам работников в стране, половина из которых заняты в муниципальных и госучреждениях. Субъекты России имеют право устанавливать самостоятельно региональный минимальный размер оплаты труда. Он может быть выше федерального. В 2018 году минимальную зарплату приравняли к величине прожиточного минимума. Намного больше семей с детьми смогут претендовать на пособие. Теперь ежемесячные выплаты на первого или второго ребенка, рожденного после 1 января 2018 года, если среднедушевой доход семьи не превышает двукратного прожиточного минимума в регионе, будет предоставляться до исполнения малышу 3 лет. Родителям необходимо ежегодно подтверждать доход семьи. Страховые выплаты неработающих пенсионеров возрастут на 6,6%. В 2020 году пенсии государство будет индексировать таким образом, чтобы опередить темпы повышения инфляции. Ежемесячные выплаты увеличатся на 1000 рублей, а средний размер страховой пенсии для неработающих будет равен 16 400 рублям. У участников и инвалидов Великой Отечественной войны, получающих 2 пенсии и повышенные соцвыплаты, средний доход возрастет до 46 500 и 39 900 рублей соответственно. Как предполагается, с 1 января начнет действовать закон, защищающий от мошеннических действий покупателей недвижимости. Он был одобрен в декабре Советом Федерации, теперь его должен подписать президент. Согласно закону, если при приобретении жилья человек руководствовался информацией из госреестра, то он считается добросовестным. И в случае установления попыток обмана с документами недвижимость вернут собственнику. Если же взыскать средства с мошенников не получается, то россияне, признанные добросовестными, могут получить компенсацию из федеральной казны. Сумма ограничена 1 миллионом рублей. На этом у меня пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.